Можно ли сделать санузел за 350 тысяч в 2025 году? Почему бы и нет? Мы вот сделали. Все просто. Экономим на материалах. Плитка Leroy Merlin 368 рублей за квадратный метр. Ванна 170 на 70, акриловая, со своими изъянами, но 7500 рублей. Душевая стойка 15 тысяч рублей. Раковина с тумбой и смесителем 20 тысяч рублей. Стильное черное зеркало 4000 рублей. Проточник 9, унитаз 5, полотенчик 3. Стиральная машинка 25 тысяч рублей. Шкафчик 10 тысяч рублей. Все еще думаешь, что ремонт это дорого? Пиши мне, и я развею твои мифы.